Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят. Как много здесь друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте светилась, падая ракета, как обгоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Тот не забудет атаки яростные те у незнакомого поселка на безымянной высоте. Над нами мессеры кружили, и видно было словно днем. Но только крепче мы дружили под перекрестным арт-огнем. И как бы трудно ни бывало, ты верен был своей мечте у незнакомого поселка на безымянной высоте. Мне часто снятся все ребята, друзья моих военных дней. Землянка наша в три наката, сосна, сгоревшая над ней. Как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте у незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.